Не шуми, прошу, как друга, дай послушать соловья. Он поет с утра за лугом, силы страсти не тая. Околдовывает рощу, забывая все кругом, золотой рассвет полощет в нежном горлышке своем. Для кого в кустах рябины распевает соловей, для себя, своей любимой и для родины своей. Для кого еще на свете можно так отважно петь? Жизнь промчится, не заметишь, песни век не отзвенеть. Нам бы надо поучиться у веселых соловьев, чувств высоких не стыдиться, не бояться громких слов. Жить так жить неповторимо, Петь так петь душою всей. Для себя и для любимой. И для родины своей.